Салям алейкум. Вітаю всіх глядачів телеканалу ОТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні і в різних країнах світу. Ми навіть іноді здивовані тим, де живуть наші глядачі, які хочуть знати, що в реальності відбувається як на фронтах російсько-української війни, так і навколо неї на різних абсолютно фронтах. І сьогодні я радий, що погодився вийти з нами на зв'язок з Вашингтону, до речі, Владислав Іноземцев, відомий російський, ну принаймні колишній російський соціолог і економіст. Привіт, Слава. Да, добрий день. Я перейду на трофейну мову, щоб більше аудиторії, яка нас дивиться, могла зрозуміти. Зараз це важливо для всіх. І хочу, перше питання таке, я пришел уже на трофейную. Первый вопрос такой, Слав, а ты к себя вот к кому относишь? К хорошим русским, к русским, к нехорошим русским? Каким? Вот что это за вообще игры в слова, которые мы начали играть, но не мы, естественно, не украинцы начали играть, просто нам это тоже впаривают, вот эту идею хорошести, нехорошести, каких-то критериев. Что вообще происходит с русской, не знаю, либеральной тусовкой, политэмиграцией, не знаю, как правильно даже это называть, беженцами после 24 февраля и так далее. Вот как ты себе это ощущаешь, чтобы нам в Украине просто понимать, и из чего что состоит? Потому что у нас тоже много впечатлительных, много людей не понимающих, и хорошо, что даже не разбираешься в русской вот этой всей политической тусне, но сейчас это имеет отношение к судьбе Украины, к лоббированию Украины на Западе, к подаче реальной ситуации информационной, это информационный фронт. Там нужно разбираться в людях, в том числе в тех, которых мы в мирное время бы и не разбирались. Поэтому расскажи нам про то, что вот происходит с вот этой русской стратой за границей сейчас. Олег, слушай, ну, на самом деле я попытаюсь изложить лично свою точку зрения, как я ее вижу. А я только твою и спрашиваю. Да, русская страта за границей, она очень разнообразна, очень разнородна. Я бы сказал, достаточно недружна между собой. Русская оппозиция и русские оппозиционеры, которые бежали или уехали в разное время, потому что они были не согласны с Путиным, они не создали здесь, я бы сказал, какой-то единой группы. То есть возникает большое количество разного рода инициатив, объединений, попыток что-то создать, с тем, и идет постоянно такая борьба, типа кто наиболее такой последовательный, жесткий противник Путина. Наиболее хороший русский. Да, ну, как бы хороший русский, да. Тема хорошего русского, я скажу, как она появилась, как я ее вижу, да. Она появилась с легкой руки Димы Гудкова, нашего общего друга и знакомого, который... Но Дима Гудков, я сразу говорю для своих зрителей, что Дима Гудков испугался давать мне интервью, поэтому все знакомые... Окей, да, но Дима Гудков испугался давать интервью, но он был, как мы помним, одним из тех депутатов Госдумы, еще тогда, когда он им был, который не голосовал за присоединение Крыма. То есть был депутат Пономарев, который сейчас является гражданином Украины, который голосовал против, и 3 депутата, которые воздержались. Все остальные депутаты сервильной Госдумы голосовали за аннексию. Так вот, Дима Гудков, уехавший из России после уголовного дела, которое возбудили в отношении него в прошлом году, он, собственно говоря, развил такую достаточно большую активность в Европе, продвигая вот эту идею хороших русских. Идея заключалась в том, изначально, что ввиду того, что очень большое количество там российских шпионов, путинистов и так далее забирается в Европу и потом проводит там свою подрывную деятельность, нужно было создать некую организацию, некий механизм выявления тех людей, которые не являются сторонниками Путина и не могут быть обвинены в сотрудничестве с ним. Вот это под названием «Хорошие русские» он предложил такой механизм, который бы фактически таким, знаешь, методом краудфандинга или методом блокчейна определял бы возможно, то есть, условно говоря, появляется некий человек, которого нужно проверить, и все сообщество, там, десятки тысяч русских, которые находятся за границей, каждый из них может сказать об этом человеке что-то плохое, например. Да? То есть все говорят, вот какой хороший компьютерщик. И вдруг, значит, кто-то пишет в эту систему, что он хороший компьютерщик, но он устанавливает, допустим, систему шифрования там, данных для закона Димы Яковлева. Вот. Несмотря на то, что сейчас он всем рассказывает, что он очень хороший человек. То есть вот его идея заключалась в том, чтобы сделать такую внутреннюю фильтрацию
для того, чтобы действительно путинские агенты не могли просочиться вот в этот круг избранных, хороших русских. Дальше была достаточно неудачная презентация этого проекта на Вильнюсском форуме, после чего, соответственно, над ним все стали долго и активно смеяться. Я не думаю, что это было очень правильно, но сама идея хороших русских, на мой взгляд, она, конечно, ну, мне лично не очень нравится. Потому что то, что сегодня творится в Украине, то, что сегодня творится в мире, показывает, что Россия – это страна-изгой, что хорошие русские – это исключительно те, которые действительно в полную силу своих возможностей борются с режимом, либо сидят в тюрьме, либо действительно организовывают какую-то очень активную оппозиционную деятельность за границей. Этот круг очень узок. То есть говорить о том, что вот те люди, которые бросились бежать от мобилизации, а до этого они вполне всем были довольны, живя в Москве и в Петербурге, стали вдруг хорошими русскими, я бы точно не стал. То есть сама по себе как бы формулировка, наверное, возможна, потому что в России, как там в свое время в фашистской Германии, тоже были свои антифашисты, так здесь тоже есть свои люди, которые ненавидят Путина, их не надо отталкивать. Но говорить о том, что вот все уехавшие на Запад это хорошие русские, а все, кто остались, плохие, ну это, конечно, неправильно. Поэтому я думаю, что этот термин лучше не употреблять, он довольно бессодержателен, но, в принципе, еще раз подчеркну, что, конечно, люди, уезжающие из России, в большинстве своем остаются русскими, даже будучи антипутинцами, у них есть очень много проблем, потому что даже люди, которые ненавидят Путина, очень многие при этом фанаты Российской империи и российской имперскости, и российской державности. То есть здесь проходит такое количество границ и разграничений, что, конечно, выявить здесь какие-то точные группы четкие я бы не стал, и думаю, что это бесполезно на самом деле. Вот мое ощущение такое, что не нужно вдаваться в эту дискуссию. Люди в России очень разные, как бы снаружи России они тоже очень разные. Поэтому, по большому счету, смотрите, я думаю, что оппозиция, вот очень откровенно, которая уехала, то есть российская иммиграция, она в большинстве своем Украине не враждебна, но бессмысленна. Потому что вся ее борьба, в кавычках, это по большому счету, некое мельтешение лягушки в стакане, которое ни к чему в России не приведет. Если в России случится революция или бунт, он случится внутри России от некой безнадежности тех, кто там остался. Но отнюдь не потому, что какие-то там новые Ленины из-за границы создадут революционную ситуацию. Ну, тут трудно не согласиться, да. Я просто хотел услышать этот спич не из моих уст, чтобы это звучало, потому что какие-то надежды лелеют тут некоторые наивные люди еще. На самом деле, мы же наблюдаем, что, в принципе, русская миграция занята в основном собой. Абсолютно так. Нет, это ты прав абсолютно. Она занята... Корона Российской империи, да, вот это вот. Ты наследник, нет, я наследник, нет. Не-не-не, Айдер, здесь, смотри, помимо, я бы сказал так, наследниками, и вождями сидят несколько людей. И они между собой каким-то образом враждуют, и если не враждуют, то пока ими конкурируют. Это очень узкая группа. Но в остальном я могу сказать следующее, что когда, допустим, ты начинаешь разговаривать с людьми, которые организуют какие-то русские организации, допустим, в Европе, то очень быстро выясняется, что, конечно, они организуют митинги против войны в Украине, но самая главная их задача – это задача обеспечить тех, кто уехал, визами, видами на жительство, условиями для получения открытия банковских счетов и тому подобное прочее. То есть они хотят сделать жизнь русских в изгнании определенным образом комфортной. Я за это их не осуждаю. Я просто хочу сказать, что как только люди становятся в другой стране, обретают какой-то элемент комфортного существования, они вообще перестают быть сколь-либо активными в любой сфере. То есть, они устроились, что там происходит в России, им уже не так важно, убивают русские украинцев на фронтах и в каких количествах, их уже не интересует. Они получили вид на жительство, пособие, какую-то нашли мелкую работу, как-то встроились в общество, и все хорошо. То есть они перестали быть, скажем так, даже потенциально активными путинистами, потому что они вынуждены сменить место жительства и, безусловно, столкнуться с большим количеством проблем в этой своей новой стране, куда они перебрались. Поэтому они, конечно, не рады тому, что они уехали в большинстве своем, и не благодарны Путину за это. Но и каким-то активным элементом с точки зрения преобразования России они окончательно перестают быть. Ну да, мы вот будем в прикладном плане. Я не буду сейчас мораль читать, говорить, что там ваши страдания по сравнению ничто по сравнению с страданиями украинцев. Абсолютно ничто. Сравнивать этих беженцев и тех невозможно. На самом деле можно их сравнивать, и их страдания действительно ничто.
И я в данном случае и говорил, я это говорю и повторяю, это непопулярная точка зрения среди наших иммигрантов, что мне кажется, что россияне несут по тотальную коллективную ответственность. И то, что им пришлось бежать, потерять собственность, это очень малая доля той ответственности, которую они должны нести за те преступления, которые их режим, которые они сопротивлялись, которым в течение 20 лет, в конце концов, даже при Гитлере были тут же уничтожены, как ты помнишь, все политические партии запрещены, да, и фактически установлена диктатура. При Путине, при всех рассказах о том, что это безумно там, тоталитарный, авторитарный, жестокий режим, бросающий людей в тюрьмы на каторгу и так далее, при Путине каждые 4 там, или 5 лет проводились выборы в разные органы власти, и по-прежнему вот эта толпа, которая сейчас разбегается из России, ходила на эти выборы, и в большинстве своем можно рассказывать, что их фальсифицировали, конечно, их фальсифицировали, но все равно значительная часть населения успешно голосовала за. Да? Соответственно, теперь говорить, что это все было большой ошибкой, и мы очень сильно были неправы, но это немножко поздно. А почему нет покаяния? Нет, Собчак, но я ее не обсуждаю, это вообще отдельная тема. Значит, почему она борзеет перед баром в Грузии? Почему русские, значит, еще не поняв, кто они такие в этих странах, да, начинают там свои какие-то порядки устанавливать, значит, на украинцев кидаться и так далее, и так далее. Почему нет не то, что там покаяния даже, а даже какого-то осознания того, что произошло. Хотя уже 8 месяцев с момента сущего ада просто в Украине, да, и они понимают это умом. Вот как мне сказала в интервью одна очень известная украинская актриса, она сказала, что это они все знают, это болезнь совести. А ты как думаешь? Я не могу ответить на этот вопрос, но я хочу сказать следующее, что если мы опять-таки посмотрим на аналогии с Второй мировой войной, то немцы осознали, да, и начали исправляться, и, по крайней мере, меняться не после 8 месяцев войны, да, не после 8 месяцев войны в Польше, не после организации первых концлагерей в 40-х годах, в начале 40-х годов в той же Польше, не после оккупации Парижа, не после, так сказать, того, что они дошли до Москвы и, соответственно, расстреляв там, уничтожив кучу людей, там, начиная от Бабьего Яра и в других местах. Они начали меняться после того, как разгромили. Вот поэтому я думаю, что здесь нет ничего удивительного, да, потому что до той поры, пока Россию не реально, как общество, как государство, не ткнут мордой в грязь, таким образом, как это было сделано в 1945 году, никакого покаяния там и не надо ждать. Почему его надо ждать? Чем Нет, они? я же тебе говорю не про тех, кто внутри, а про тех, кто либо свобода ездит туда-сюда, либо там, вот приезжает, допустим, канал Дождь или какая-нибудь Медуза или Шендерович, вот разные страты, но принцип один. Все помечают себя меткой иностранный агент, хотя они находятся в русской юрисдикции. Это вообще никому не понятно. Но я-то понимаю, но просто это глубоко морально, да. Вот, работают на Западе, при этом работают на русскую аудиторию, там, защищают памятники советским солдатам в Балтии, да, защищают русский язык там, в Германии или где-то еще вот в русской школе перестали преподавать и так далее. Точно это то, чем должны заниматься люди, которые называют себя оппозиционерами, либеральными журналистами, противниками Путина и так далее. Или это, по большому счету, содействие Путину в его войне, то есть такая нормализация. То есть Путин это, конечно, плохо, но в принципе Россия это не очень-то и плохо. Вот мы тут вот такие живенькие и, значит, мы типа против, вроде как против войны, но с другой стороны, вот мы тут за русский народ. Вот. Ну, смотри, опять-таки, я здесь не могу говорить за Шендеровича и компанию, я говорю только за себя. Моя позиция заключается в следующем, что Россия, конечно, такая страна, как и Германия, например, да, которая никуда с карты мира не исчезнет, даже после того, как закончится война в Украине. Не, ну подожди, немножко, но Германия не империя. Германия это союз земель. Это не империя. Германская империя рухнула давно, да, а Россия... Ну, как сказать, с 33 по 45 год она не считала себя федерацией. Я понимаю, но да. в России немножко другая история все-таки, чуть-чуть другая. Ну хорошо, смотри, моя позиция заключается в следующем, что в принципе после того, как война закончится, после того, как Путин уйдет, после того, как в России сменится режим, можно будет говорить о том, каким образом Россия может быть интегрирована в развитый демократический мир и может ли вообще. В каком виде, скорее, не только в каком виде, да, ну это отдельная тема. Но так или иначе, эта тема очень важная, и Запад должен о ней думать, но эта тема на послепутинский период истории России. Сегодня, если мы говорим о происходящем, да, то мне кажется, что, конечно, проблема там, русских школ
там, Германии или, так сказать, свободного собрания русского сообщества где-нибудь там в Чехии, или недовольство грузинов и казахов тем, что русские не хотят учить грузинский казахский язык, на мой взгляд, это абсолютно не та тема, которой следует заниматься. Вы уехали, вы, извините, просрали собственную страну, потому что уважаемые демократы, которые в 90-е годы фактически закончили все свое правление тем, что посадили Путина на трон, теперь разбегаются и говорят, что вот, так сказать, мы еще тут будем вас учить, и нам нужны на основании Европейского Союза всех свобод и прав национальные школы и так далее. Я не понимаю этого, честно говоря. Да? Я не понимаю тех же самых российских СМИ, которые долгое время свободно работали в России, потом там их, соответственно, зажимали. Теперь они перебираются в Германию, в другие страны, начинаю вещать оттуда на ту же самую русскую аудиторию с теми же самыми вещателями, с теми же самыми слушателями. Но на самом деле, мне кажется, что это бессмысленное занятие. Но если они получают где-то деньги, на это живут, это их личный бизнес. А что касается, так сказать, их возможности влияния на события, оно, на мой взгляд, нулевое. Потому что на сегодняшний день они, конечно, в первую очередь работают на ту аудиторию, которая и так находится за границей, на Путина не влияет. Поэтому, на мой взгляд, русские должны за границей, если они страну свою проиграли, так сказать, вынуждены бежать даже в те государства, в которых они долгое время не ставили ни в грош, типа какого-нибудь Киргизии, они должны бы вести себя очень тихо, на мой взгляд. Ну, почему это не происходит? Ну, это я не знаю почему. Но как бы я не вижу в этом ничего хорошего. Да, давай оставим в покое все это и займемся чистой прагматикой. Вот. Мы не будем никого морально оценивать, все и так все понимают, все не дети. Вот, вот смотри, сколько людей выехало после 24 февраля по сегодняшний день? Около миллиона. Ну, я слышал даже цифру 1 300 000. Кто эти люди, на твой взгляд? Ты же социолог. Смотри, я бы сказал так. Здесь есть два разных процесса. Люди, которые выехали между 24 февраля и, допустим, началом мая, первая волна, это люди, которые с экономической точки зрения, я сразу всех прошу прощения, довольно бесполезны. То есть это выехали люди, которые опасались в тот момент либо возможного закрытия границ, то есть люди, у которых была определенная собственность, определенные активы за рубежом. Из той волны иммиграции очень многие люди добрались до Америки, до Европы. Мало кто остался, например, так сказать, последовательно где-нибудь в Армении, в Казахстане. То есть это были люди довольно благополучные, люди, которые, очень многие из них работали на западной компании, в том числе в информационной сфере, в производстве программного обеспечения. Целый редактор журналистов релоцировались тогда из России ввиду закрытия российских СМИ и так далее. То есть эти люди, их отсутствие российской экономики, вот я как экономист могу сказать, не почувствовал вообще никак. А я подумал, кстати, я ошибался. Я думал, что это люди с деньгами, которые все-таки, ну, деньги же они работают. Айдар, представь себе, что в тот момент уехало где-то 300 тысяч человек. Ну, окей, 300 тысяч человек – это 1/5 1% населения. Да, это были люди с деньгами, не все, но большинство. Но опять-таки, понимаешь, потеря 1/5 потребителей для российской экономики, особенно в условиях тех финансовых санкций и потрясений, которые были весной, это очень, очень малозаметный фактор. Ну что, Значит, при этом, еще раз повторюсь, самый важный момент заключается в том, что это были люди, которые либо представляли отдельные компании, как в сфере IT, либо отдельные коллективы, как в сфере медиа, либо это были блогеры, которые не могли работать с российскими ресурсами, потому что они были заблокированы, с ресурсами иностранными, международными в России, потому что они были заблокированы, и так далее. Еще раз повторю, эти люди, они представляют себе обособленные структуры, отсутствие которых для экономики в целом не произвело большого деструктивного эффекта. То, что случилось после 21 сентября, имеет совершенно другой характер. Люди в данном случае побежали далеко не столь состоятельные, во-первых. Во-вторых, побежали люди не по признаку оппозиционности или профессиональной принадлежности, а по признаку возраста и пола. Да, то есть мужчины там между 20 там, и 45 годами просто ломанулись на выход из страны. Эти люди, как мне говорят, опять-таки, многие предприниматели России, эти люди были вовлечены в самые разные сферы, начиная от госуправления, какие-нибудь компьютерщики или
молодые менеджеры в разного рода структурах власти региональных, да, и кончая, например, там комивояжерами. Вот ты знаешь прекрасно, что в России после наведения санкций началось такой подпольный, так называемый, параллельный импорт, когда люди начали замещать официально поставляемые товары из Европы и из Америки. Контрабанда, давайте назовем это словом Ну, контрабанда. не совсем, не совсем. Вопрос контрабанды. Контрабанда – это когда ты ввозишь что-то неофициально, без таможенных пошлин и так далее. В данном случае, если ты помнишь, наверняка, 90-е годы, когда мы покупали у метро сникерсы, которые были все написаны по-турецки, ни одной буквы по-русски там не было. Вот это то же самое. То есть вы покупаете за границей товар, покупаете его легально, нормальный товар, не контрафакт, вы ввозите его, платите пошлину, но при этом там не имеете ни гарантийного обслуживания в России, Ну, ни это можно промотать. Давай про людей вот про да. это. Вот эти люди, опять-таки, значит, торговля в России, она понесла очень серьезные потери в начале лета, но после этого она начала восстанавливаться за счет того, что десятки тысяч людей начали создавать новые цепочки поставок из Турции, из Южной Кореи, из Китая, Вьетнама, Таиланда и так далее. Вот мне говорили еще в начале сентября люди в оптово-розничной торговле, что у них снова все стало в шоколаде, потому что там оттуда пошел товар более дешевый, вполне качественный и так далее. Сейчас они в панике и в ужасе, просто потому что эти люди исчезли. Их невозможно выехать через границу. Большинство из них осталось в тех странах, в которых они были постоянно 21 сентября. Остальные разбежались или уехали, и эта сфера начинает рушиться. То же самое происходит, допустим, любая коммерческая компания, она организована по принципу эффективности. У вас должно быть столько народу, сколько вам нужно для выполнения ваших задач. Когда у вас 10% рабочей силы мужской убегает за границу, а еще 10% пускается в бега и не ходит на работу внутри России, экономика начинает рушиться. Поэтому я думаю, что вот последствия экономические этого момента, они гораздо хуже. Уехало очень много людей. Я с интересом смотрю за тем, что произойдет, допустим, после Нового года, потому что ресурс финансовый этой части уехавших гораздо ниже, чем тот, что был у уехавших в феврале. И насколько долго они смогут продержаться в своих новых странах пребывания, мне интересно посмотреть. Я думаю, что максимум это полгода. И что ты думаешь, они вернутся и пойдут мобилизироваться, если они поняли, что грозит им? Ну, хотя бы... Нет, они не пойдут мобилизироваться. Более того, я хочу сказать, что мне кажется, что этот вот призыв или отлов мужчин, да, который сейчас путинская хунта активно производит, она сейчас чуть-чуть затихнет, да, перед Новым годом, а вот с января она начнется с удвоенным масштабом. И что будет дальше, сложно сказать. Но вернутся очень немногие, это точно. То есть фактически это и мобилизация. Мобилизации, так называемые ограниченные, да, частичные, Путин нанес удар по собственной экономике, которая и так находится. Очень сильный. Я об этом уже несколько раз писал, у меня был даже большой комментарий в «Экономисте». Идея моя связывается в том, что вот мы должны посмотреть четвертый квартал. Это будет самый плохой в этом году квартал. Я думаю, это будет падение ВВП минимум на 6-7% по сравнению с предыдущим кварталом. Удар очень сильный. Это удар, который несопоставим ни с какими предшествующими санкциями. То есть можно ли сказать таким образом, что Путин плюнул на экономику и решил... Абсолютно. Это можно и раньше было сказать. Начав войну, Путин плюнул на экономику. И это абсолютно осознанный выбор. То есть он считает, опять-таки, мы не знаем, что он считает, да, но потому что его сознание, по-моему, сейчас сильно замутнено, но очевидным образом, что если расчет какой-то и был, он заключался в том, что нужно пройти через эту войну, закончить ее победно до того, а потом уже вернуться и разбираться с завалами, которые произошли за это время. Но это была идея гитлеровского блицкрига. То есть мы быстро до зимы возьмем Москву, а дальше Да. разберемся. Да, приблизительно такая же идея была здесь. Блицкриг затянулся, но сейчас мы где-то, вот я думаю, в понимании россиян, это приблизительно такое же сознание, как у Германии где-нибудь в мае 42 года. Что да, у нас не получилось тогда, но сейчас мы напряжемся и пойдем дальше. Вот. Мы помним, что в Германии полную мобилизацию объявили после Сталинграда. Поэтому, собственно говоря, еще впереди много всяких удовольствий, но очевидно, план был такой, что мы должны это пройти, дальше экономику мы соберем. В этом есть определенный резон, потому что когда я слышу, что сейчас путинская экономика рухнет окончательно, это очень смешно, просто потому что у Путина достаточно денег на ведение войны, ну минимум еще 2 года. Я это повторяю постоянно. То есть у него есть 10 триллионов, это половина госбюджета, 40% резервов. У населения, которое действует как бараны, 40 триллионов вкладов в банках.
которых можно вполне активно привлечь на внутреннем рынке взаймы. Да? Плюс, соответственно, существуют резервы ЦБ. То есть, на самом деле, я думаю, ну, опять-таки, и доходы от экспорта, они сократились, но вовсе не исчезли. Поэтому вот мой прогноз, что до конца 2024 года Путин в такой интенсивности может продолжать эту свою безумную авантюру. То есть у него хватит денег платить эти безумные анонсированные зарплаты по 200 тысяч рублей рядовым алкоголикам, я правильно понимаю? Да. Да, в таком количестве, которое он сейчас применяет. То есть, если, смотри, получается, что если платить эти зарплаты, то затраты только на выплату зарплат, как ты сказал, алкоголикам мобилизованным, да, и заодно еще гробовые в случае их успешного убытия в Россию, вот это все затраты, они составляют ну, максимум где-то 1,5 триллиона в год. До войны военный бюджет был около 3, по итогам этого года он будет существенно больше 5. По итогам следующего года, я думаю, будет около 8. То есть, в любом случае, да, этого хватит. Теперь из экономики опять в социологию. Значит, хватит ли ему... Вот многие считают Россию огромной страной. Но это частично и географическая иллюзия, потому что Россия уже, чем Африка, вот в ее самой широкой части. Но просто она в верхней части вот, бумаги находится, вот этой огромной, да? И кажется, что она бесконечная. На самом деле нет. Африка шире, например, и там от Марокко до Сомали дальше, чем от Калининграда, Кёнигсберга до Берингового пролива. Но это первое. Второе. Население, да? Формально 140, можете поправить, сколько там миллионов человек. Из них вычитаем старых, женщин, детей, там, немощных, алкоголиков, больных, там, туда-сюда, туда-сюда. Какое-то количество трудоспособного мужского населения, способного и работать на ВПК. Меня что интересует вот только военно-промышленный комплекс. Беды россиян не волнуют, как ты понимаешь. Вот, военно-промышленный комплекс, способность производить танки, ракеты новые и так далее. Это первый пункт вопроса. И второе, способность качественным образом хотя бы поддерживать на этом уровне армии, на котором она сейчас существует, вот эта его, так сказать, террористическая бригада вооруженная, или же улучшать даже, или она все равно будет деградировать, вот, и по демографическим причинам, экономическим причинам и так далее. И то будут деградировать, потому что, смотри, еще задолго достаточно до войны, года в 18-19 году, я пытался по просьбе коллег из Швеции анализировать состояние российского ВПК. На самом деле оно уже тогда выглядело достаточно блекло в том плане, что были вполне современные образцы вооружений, которые производились, но все это делалось как такая, знаете, игрушка или красивая побрякушка для Путина. То есть масштабы производства, они были единичными. Да, мы видели постоянную отсрочку ввода в действие принятия на вооружение новых видов оружия. Мы видели там прокатившиеся несколько танков формата по Красной площади, там 3 или 4 летающих образца истребителя якобы 5-го поколения, и, собственно, все. Новая техника в серию, в массовую серию, практически до сих пор не пошла. И российское производство остается кустарным. Вот сейчас, допустим, когда появляются иногда фотографии или видеоролики приезда какого-нибудь министра или высокого чиновника на оборонный завод, где там сказать, героические труженики тыла модернизируют танки 60-х годов, то очень легко заметить, что на этих заводах в большинстве случаев нет даже конвейера. То есть это предприятия, которые работают, ну, по большому счету, штучно, как мануфактурное производство. В таких условиях возместить те потери, которые армия российская несет в Украине, невозможно. Поэтому практически ни по каким позициям. Я не говорю о том, что техника будет в условиях санкций выходить хуже, но вот здесь я должен обратить внимание и твое, и коллег, что, и мы тут тоже с рядом украинских коллег работали на эту тему, что, в принципе, санкции, они, конечно, есть, но масштаб их обхода, он очень велик. То есть есть исследования и расследования, которые показывают, что сначала... Вот, за счет как обходят санкции именно ВПК, вот, без всего остального? Айдар, их обходит достаточно легко по одной простой причине. Дело в том, что, конечно, невозможно продать России сейчас новый танк или новую крылатую ракету. Но проблема в том, что российская промышленность, она производит достаточно хорошо, да, оболочку вот этих
орудий убийств. Железо, да. Железо, да. Но достаточно плохо производит, допустим, компьютеры и Софт. электронную начинку. Так вот, я хочу сказать, что документально установлено, что некоторые ракеты, которые прилетают в Украину, имеют процессоры, которые устанавливаются для автоматического использования, для автоматического регулирования микроволновых печей. Слушай, а вот эта история про Швецию и украденные камеры видеонаблюдения, которые потом обнаружили... Я слышал про это, я не могу это подтвердить, но в любом случае я могу сказать больше, что с момента начала войны только через Гонконг прошло несколько тысяч поставок, то есть это не деталей, а как минимум контейнеров, продуктов двойного назначения, которые несложно купить на Западе от имени какой-нибудь гонконгской компании, а впоследствии от имени гонконгской компании перегнать куда-нибудь в Казахстан и отправить дальше в Москву. То есть, в принципе, вопрос заключается в том, что парализовать российский ВПК может только полное торговое эмбарго, которое будет введено. Да? Но до этого еще далеко. Но возвращаясь к вопросу. Российская армия будет терять в своей мощи, я бы сказал, в общем, восстанавливаться может где-то порядка 10-15% потерь в течение года. То есть, я не знаю, я не военный аналитик, я не знаю масштаба запасов, но с экономической точки зрения могу сказать, что они смогут возмещать по большинству критически важных видов вооружения, но не больше 1/5 части того, что они теряют. Второй момент важный заключается в том, что Путин скомандовал, условно говоря, военной промышленности перейти на трехсменный режим работы, как во время войны. Это невозможно. Просто потому, что эта промышленность зависит от большого количества поставщиков, которые не перейдут на эту работу, и добавить количество комплектующих увеличить в 3 раза сейчас нельзя. Следующий момент связан с рабочей силой. Рабочая сила на предприятиях ППК всегда была в дефиците, и она была достаточно старой. Средний возраст давно не публикуется, но, в принципе, он улучшил ситуацию в последние 10 лет, но не радикально. Опять-таки, в том виде, в каком это существовало до войны, это можно поддерживать и даже развивать, но вот обеспечить качественный скачок там, в 2-3 раза абсолютно невозможно. Ни одно предприятие на сегодняшний день на трехсменный график работы военной не перешло. То есть здесь нужно понимать, что какого-то катастрофического кризиса не будет, производить свою продукцию они по-прежнему будут, но ВСУ уничтожают весь этот хлам гораздо быстрее, чем они его производят. Примерно в 5 раз, правильно понимаю? Да, примерно так. Понимаете, я слышал много раз, допустим, от людей, которых я очень уважаю, что типа к ноябрю или к декабрю в России там полностью исчерпаются ракеты, которыми обстреливают вашу критическую инфраструктуру. Вот здесь я бы не советовал это сильно верить, потому что мы не знаем, сколько этих ракет. Но, допустим, по большинству позиций там танков, бронемашин и прочего есть относительно понятные цифры. Но опять-таки, они относительно понятны. То есть, допустим, на начало войны более-менее действующих по официальной статистике в России было около 3000 танков. Вся аналитика показывает, что из этих действующих реально треть была в нерабочем состоянии. Что-то в них было плохо. Ну вот смотри, я тебе сейчас прямо цифры потерь приведу в танках. Да. Но у нас Генштаб не обманывает, и вот, пожалуйста. 2631 танк, вот плюс 3 очередные сутки прошли. Да. 5364 БМП, плюс 13 за сутки, да. Самолетов уже 271, на вертолетах 240, 250. Ну и так далее, да, то есть... Ну вот, да, то есть смотри, я просто хочу сказать, что, естественно, на первом этапе агрессии в Украину вошли более-менее регулярные силы с достаточно хорошей техникой. Помимо этих 3000 танков, которые официально считались в строю, я думаю, было еще 1010, которые находились на базе глубокого хранения. Половину из них точно, наверное, уже не восстановить, но половину они сейчас активно пытаются модернизировать. Модернизации там подлежит мало что, но, по крайней мере, там наладить дизельный двигатель и добиться того, что эта машина поедет, можно. И она вполне может доехать до фронта. Да? То есть я думаю, что с каждым новым месяцем войны технические характеристики российской армии будут ухудшаться. И это будет продолжаться еще, наверное, с полгода. Вот я бы сказал, что на полгода всей этого хлама, который они мобилизуют, им хватит. Дальше уже наступит, на мой взгляд, совсем тяжелая ситуация, где-то к весне. Понял тебя. Теперь опять в социологию. Значит, вот недостаток в технике, недостаток, ну, понятно, образовавшийся из-за вооруженных сил Украины, недостаток в живой силе, в технике компенсируется
во-первых, старыми танками. Мы видели их тут уже Т-62, которые, ну, Да, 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 да. с виду как бы похож, они все с виду все похожи. Но там начинка такая, что она не дает ему возможность воевать так, как воюют современные танки. Абсолютно. Да, его раньше обнаруживают, он меньше видит, ну, понятно, уязвимость, все. Это главное, что, собственно, танк отличает, зачем он нужен, собственно, да. Абсолютно. Дальше. Живая сила. Можешь ли ты оценить качество живой силы на момент вторжения и на момент сейчас качество и количество? И почему Путин, его командование, Суровикин, там этот, как его там, уверены в том, или это просто выход другого нет, что вот массовый как бы насыщение фронта вот этими мобилизованными может спасти ситуацию или даже привести, значит, рейх к победе. Ну, я думаю, что если начать с конца, то все люди, о которых ты говоришь, это люди с очень старым типом сознания. Они действительно живут в мире там, 20 века, когда какое-нибудь московское ополчение с одной винтовкой могло там погибнуть 3 волны этой мобилизации, но все-таки фашисты могли быть остановлены перед Москвой там, на несколько Вот а в недель. чем разница между тем временем и нынешним? Вот это очень интересно, да. Разница между тем временем и нынешним заключается в том, что, соответственно, тогда война была глубоко контактной. То есть для того, чтобы, ну да, там работала артиллерия, но в любом случае для того, чтобы начать какое-то сражение, стороны сходились на расстоянии там нескольких километров максимум, а то там доходилось до рукопашной. В нынешней ситуации, конечно, да, в условиях современного западного вооружения можно уничтожать противника на расстоянии 20-30 километров с фантастической точностью, какой русские себе позволить сейчас не могут. Поэтому в данном случае большое количество личного состава, оно в меньшей мере изменит ситуацию. Хотя, конечно, на каких-то участках, я думаю, что там превосходство в численности пехоты там в 3-4 раза может привести к каким-то локальным прорывам. Это абсолютно вероятный, возможный вариант. Что касается того, что происходит с российской военной силой, да, личным составом. Я вам скажу, что здесь есть две темы, которые совершенно отдельно нужно рассматривать. Первая тема, если говоришь о социологии. Первая тема – это, собственно говоря, о том, что представляют собой эти люди и готовы ли они воевать. Конечно, призывники, которых сейчас отлавливают на улицах, воевать готовы в меньшей степени. Хотя некоторые из них, и это подтверждается в том числе и показаниями там, свидетельства моих друзей, эти люди, они не очень, как бы не хотят идти на войну, но начинают постоянно сами себя убеждать в том, что это нужно, в том, что на нас напали, в том, что, конечно, страну надо защищать, и я же разве я не мужчина, почему я должен бегать и так далее. Это, к сожалению, очень распространенная точка зрения, которая, я думаю, изменится, но не в ближайшие недели. И сейчас мы до этого дойдем. То есть, так или иначе, я думаю, что частично приезжающие люди готовы воевать. Они мало это умеют делать, потому что они в основном были заняты какими-то мирными занятиями в течение там, многих лет. Вот, их не подготавливают, их не обучают. Почему? Мне это сложно сказать, но это абсолютно преступление, даже перед своими. Но так или иначе, этот состав гораздо хуже мотивирован, чем те люди, которые пришли в Украину в феврале месяце, потому что те, по крайней мере, знали, на что они идут. Там в основном были контрактники, люди, которые тренировались, по крайней мере, знали технику, знали современное, или насколько оно было современное российское вооружение. Вот. И, в общем-то, там реально, пусть не явно, может быть, но так или иначе должны были быть готовы к тому, что им придется воевать. Если ты пришел в армию по контракту на много лет, то все-таки есть какой-то шанс, что ты пойдешь в бой. Это первый вопрос. Поэтому я думаю, что, конечно, новые новобранцы будут воевать хуже. Более того, здесь есть еще одна проблема, которая тоже часто поднимается, что у них очень плохое командование, потому что все-таки офицерский корпус, как к нему не относись, российский, который вошел на Украину в начале войны, он был относительно хотя бы хоть как-то профессиональным, да, но потери среди него составляют среди вот таких полевых офицеров, там, в ранге от лейтенанта до майора, порядка 50% на сегодняшний день. То есть реально вот этот новый состав, который приходит, он попадает под командование либо запасников, либо людей, которые ну, реально не могут решать те задачи, которые перед ними ставятся. Это, собственно, касающееся организации армии. Второй момент очень важный, социологический, заключается в том, что армия, которая пришла в Украину в феврале, была, в общем-то, оторвана от общества достаточно сильно.
Потому что, ну, представьте себе какого-нибудь парня из Екатеринбурга, или там из Челябинска, из Это была Иркутска. такая каста такая. Нет, Каста. она не была кастой. Послушай, здесь очень другая ситуация. Кастой была, может быть, офицерская часть. Ну, вот, допустим, рядовой. У него в Иркутске нет работы. Он завербовался на службу в вооруженные силы. Его, значит, обучили и отправили в какую-нибудь Псковскую дивизию. И вот он там служит уже 6-й год. Он служит в Псковской дивизии, там его однополчане там съездили в командировку в Сирию, еще что-нибудь. Ну, вот там находится. Да? И его какие-то родственники, знакомые были в Иркутске. За это время там связи порвались. Они никто в Иркутске не ждет. Все о нем там забыли. Вот это однозначно, он не семейный. То есть это некий человек, который для своего близкого круга, ну, в общем, пропал. Давно, несколько лет назад. И вот сейчас его дислоцировали на Украину и там убили под Изюмом. Окей. Кто всплакнул? По большому счету никто. То есть в данном случае, в данной ситуации проблема о том, что вот кого-то убили, да, есть потери, они общество не слишком сильно Ну да, волнуют. типа ты же военный, ты же на это сам подписался, да. С этой точки зрения тоже, и опять-таки еще раз потому, что люди, которые долгое время служили в армии по контракту, они, в общем-то, выпали из неких локальных сообществ. То есть в Иркутске кто-нибудь вспомнит, что вот там Васю убили, да? Но то, что там, условно говоря, микрорайон начнет говорить, ой, блин, Васю убили, а он же еще вчера здесь по улице ходил, а вот его сейчас убили, да? Этого эффекта не будет. А когда уезжают мобилизованные, которые вот еще вчера там водили детей в школу, я абсолютно здесь не призываю к каким-то сочувствием, да, но так или иначе, они жили в конкретном районе, в сообществе, в небольшом городке. Вот они были вчера, да, вот они потом погрузились с оркестром в машину или в автобус, а теперь их нет. Вот этот момент, он, безусловно, сильнее ощущается всем локальным сообществом. И когда масштаб жертв среди мобилизованных достигнет, ну, на мой взгляд, критический масштаб, это из новопризванных людей, это 100 тысяч погибших. Если это случится, то я думаю, что сознание значительной части россиян поменяется существенно. Там 5 тысяч, там 10 тысяч, это не та цифра для такой страны. Но вот если это будет где-то приблизительно около 100 тысяч человек, которые недавно, в начале, там, летом этого года, там, ездили на свои дачи, там, ходили с детьми в школу, работали на каких-то предприятиях, да, и вдруг их нет в течение, допустим, 5 месяцев. Вот это, конечно, тема, которая социологически не будет пропущена Вот обществом смотри, ушей. да, идеология украинского сопротивления, украинских вооруженных сил и вообще всех сил у нас воюют все, и у нас не так, как у нас нет какой-то касты, которая там не у нас и полиция воюет, и нас Да, гвардия понятно. воюет, да, у нас воюют и спецы, и СБУ, ну все, да. Значит, вот их мнение такое. Они говорят просто, мы вас всех убьем. Просто вот вы придете, мы вас всех убьем. То есть цель понятна. То есть, Альтернативы нет. да, да. Вот люди идут по разным там причинам, добровольно, принудительно, вот они там, допустим, гибнут. Вот его родственница. Ты же сам говорил, да, что вот, ну, надо идти, надо родину защищать. Ну что же, вот сынок мой пошел, ну кто-то должен защищать родину, там она себя оправдывает, может она ночами там плачет, может не плачет, но Да? выглядит это так. По крайней мере, мы же знаем, что это империя лжи, и там все друг другу лгут, друг другу перед кем-то там себя изображают, у кого-то там в другом коллективе, там, не знаю, перед соседями, перед там собутыльниками и так далее. Но вот наступает вот такой момент, о котором ты сказал, когда действительно, ну, очевидно, вот были люди, вот их нет, там, а я следующий, да? Теперь вопрос-то главный вот в чем, и к чему это может привести? Хороший вопрос. Я думаю, что это может привести, по большому счету, только к еще большему желанию индивидуального спасения, скажем так. Да? То есть вот когда мы говорили о том, сколько народу уехало в этом году, то я вполне допускаю, что, допустим, в начале следующего года, если случится новая волна мобилизации, то и новая волна исхода будет больше, безусловно. Я, честно говоря, сильно сомневаюсь в том, что это приведет к какому-то общенациональному возмущению, восстанию, массовому актам саботажа. Это кажется мне достаточно маловероятным. То есть вот пока я вижу только ощущение, скажем так, смотри, до определенного периода времени Путин, как известно, пользовался в России, ну, с учетом всех натяжек, достаточно большой популярностью и авторитетом. После начала войны, в принципе, эти цифры устояли. С начала мобилизации они стали снижаться. Не очень радикально, конечно, не в разы, но они стали снижаться достаточно заметно, там на 5, 7, 10% по разным вопросам. В принципе, то, о чем мы сейчас говорили, это процесс, который способен привести к тому, что эти цифры пойдут к 50%, возможно, даже ниже.
Опять, поддержка или не поддержка совершенно не равна восстанию или Протест, сопротивлению. да. Да, протесту, да, даже протесту, правильно. Вот, поэтому протеста я, может быть, и ждал бы с точки зрения каких-то выступлений, демонстраций, акций. Э, Противостояния и восстания и каких-то силовых массовых действий, ну, какие были у вас там на Майданах, я бы, точно говоря, пока бы не предполагал. Я не знаю, что для этого должно произойти, но, понимаешь, есть очень простая еще как бы очень простой тренд. Дело в том, что если мы посмотрим на какие-нибудь африканские страны, которые отличаются достаточно жестким диктаторским режимом, то, как ни странно, мы увидим очень интересную корреляцию между тем, насколько жесткий режим в тех или иных государствах, с тем, насколько огромная иммиграция из этих государств. Чем больше иммиграция из какой-нибудь Зимбабве или из какого-нибудь Сенегала, как раз в Сенегале, правда, не очень большая, да, но из других стран, тем меньше шансов на то, что там начнутся демократические преобразования изнутри. В России на данном случае является очень хорошим примером того же самого. Учитывая, что как минимум 1 с лишним уехал в этом году, как минимум еще 1,5 миллиона уехали, начиная с 2014 года, то, в принципе, мы просто понимаем, что в России, я об этом еще очень давно писал, еще в 2010 году во Франции, в России есть культура решения системных противоречий на индивидуальном уровне. То есть вы понимаете, что ваше общество ужасно, вы понимаете, что у вас есть там куча проблем, но вы не меняете это общество, а вы меняете просто место собственного проживания. И, соответственно, чем больше будет таких уехавших, тем меньше будет напряжения изнутри. Поэтому, еще раз говорю, я не вижу пока возможности или перспектив какого-то такого традиционного ужасного российского бунта, даже несмотря на все тяжелые последствия войны, которые будут все тяжелее и тяжелее. Ну, то есть пока возможность там, изменения статуса, скажем, России возможно только через прямое военное поражение армии. Правильно понимаю? Да, я думаю, что на самом деле нет. Я бы сказал, даже чуть более сложная ситуация. Я думаю, что прямое военное поражение армии, оно может освободить украинские территории и отогнать русских обратно к прежним границам. Естественно, никто не говорит о том, что это может закончиться под Москвой. Да? Все рассказы там особо радикальных товарищей о том, что кто-то проедется на танке по Красной площади, они кажутся мне совершенно не соответствующими никакой реальности и не имеющими отношения к тому, Но что они не происходит. имеют отношения, Слав, к нынешней реальности. Мы же помним 91 год, когда вдруг люди на всех уровнях, функционеры, там, КГБшники, поняли, что власти нет, эта власть не удержится, и просто все сели дома. То есть я же не говорю там про какие-то упорные сопротивления там, под Москвой, там все кладут свои жизни, а просто они понимают, что фюрер все, там, например, в какой-то ситуации армия не хочет воевать, и ситуация будет, например, как в 17 году, там, в 18 году, там, Айдер, я не думаю так. Опять-таки, ситуация 91 года может повториться. Я это вполне допускаю. Могут быть серьезные внутренние разборки, могут быть конфликты внутри элиты, могут быть попытки дворцовых переворотов. Но вот чего я точно не допускаю, это того, что при любом состоянии российского общества внешняя агрессия внутрь территории России будет рассматриваться как что-то иное, что может требовать войны до победного конца, до последнего солдата. Вот это, скорее всего, маловероятно, не надо себя тешить никаким иным возможностям. да, мы, собственно говоря, не рассчитываем на российскую. И не надо, да. В данном случае речь идет о том, что, в принципе, да, я думаю, что вероятен вариант, ну или как бы самый для вас благоприятный вариант, это вариант победы, ограниченной победы на тех территориях, где сейчас идет военные действия, освобождение тех территорий, которые были либо заняты сепаратистами, либо российской армией, там, начиная с 2014 года, и после этого действительно внутри России будут происходить какие-то перемены. Они могут быть очень долгими, они могут быть более быстрыми, но условно говоря, даже такая военная неудача, она заставит общество, в том числе и в довольно консервативных его элементах, пересматривать свое отношение к существующему режиму. Дальше Россия будет закупоренной в банке, вариться сама в себе, в собственном соку, и производить какие-то перемены и переосмысления. Я думаю, что это вот максимум того, что может быть достигнуто. И то, я говорю, максимум в том плане, что совершенно не очевидно, что это будет достигнуто, но на больше я бы точно не рассчитывал. Рассказы про распад России, который неминуем случится, я слышу их много лет. И я... Следующий вопрос, может даже вот продолжать, я хотел его задать про национальную Да, смотри, республику. я мало верю в такую ситуацию, просто потому что
Смотри, во-первых, нынешняя ситуация, она очень сильно отличается от Советского Союза, просто потому, что в Советском Союзе на момент его распада было два очень важных обстоятельства, которых сейчас нет. Первое обстоятельство заключалось в том, что Советская Конституция предполагала и постоянно подчеркивала возможность свободного выхода республики из состава СССР, чего сейчас в Российской Федерации никак не предусмотрено. С другой стороны, надо понимать все-таки, что перестройка в СССР, организованная и начатая покойным Михаилом Сергеевичем, она была запущена сверху. Совершенно не очевидно, что советский народ был бы готов к тому моменту, там, к 80-м годам, выйти на площади без предварительного отмашки и начать крушить коммунистический режим. Запущенная сверху, эта перестройка привела к тем изменениям, которые она, собственно говоря, в конечном счете породила. В России на сегодняшний день сверху, наоборот, дается очень жесткий обратный сигнал: не разбегаться, стоять строем, никуда не дергаться. Второй момент, который очень важен. Смотри, в Советском Союзе ровно накануне его распада, по переписи 1989 года, русское население оказалось в меньшинстве. То есть оно составляло там 49,8% от общего населения Советского Союза. На сегодняшний день русское население в России составляет около 80%. То есть в данном случае, конечно, есть национальные республики, да, в которых может возникнуть определенное возмущение. Оно может возникнуть и против войны, где там буряты, дагестанцы, кабардинцы, они действительно не воспринимают, или якуты, они не воспринимают эту войну как собственную. Потому что это сведение счетов имперского русского народа с народом украинским, который начал развиваться по демократическому пути. Причем здесь Якутия или Бурятия, или Тыва. Но, однако идут охотно убивать и про жестокость. Слушай, не надо переоценивать их охотность. Я думаю, что никто охотно никуда не идет. Вот. Но так или иначе идут, да. Но в этих республиках я вполне допускаю, что степень возмущения может быть большей, как ни странно. Потому что все-таки в России и среди русских ощущение того, что это есть какая-то справедливая война, она присутствует гораздо в большей степени, чем среди представителей национальных меньшинств. Поэтому я думаю, что да, возможно, в каких-то республиках возникнут сепаратистские движения. Это может быть. Но, еще раз, понимаешь, я абсолютно исключаю возможность того, что эти движения затронут сами территории, где русские находятся в абсолютном большинстве. То есть территории, которые могут быть в зоне риска, это, опять-таки, Тува, Бурятия, Республика Северного Кавказа, может быть Якутия, если там будут определенные серьезные перегибы, связанные с мобилизацией. Но там, условно говоря, Уральская республика, Дальневосточная, так сказать, республика и прочее, это из разряда абсолютных, на мой взгляд, фантазий. Может быть, я не прав, но я в данном случае просто могу говорить то, что я видел, то, что я, так сказать, там в прошлом году немножко снова путешествовал по России, могу сказать. У меня нет никакого ощущения, что внутри есть серьезное движение в пользу сепаратизма, честно говоря. Ну, я, кстати, тут с тобой спорить не стану. Но что касается вот этих русских зеленый клин и всех этих представлений таких стереотипных, но это больше всего оккупации Крыма радуется во Владивостоке, например, да, который никогда... Да, на самом в Владивостоке, в Калининграде, Да. в других местах. Да, это правда, это правда. То есть есть более-менее, понимаешь, Россия формировалась даже во времена Советского Союза как очень-очень разнообразная, так сказать, очень многопестрое такое полотно. Да? Были, например, места и остались, да, которые гораздо более болезненно воспринимают происходящее. Да? Допустим, условно говоря, там Новосибирск, там, Томск, Нижний Новгород, университетские интеллектуальные центры, там люди совершенно по-другому относятся к войне. Калининград, куда на протяжении десятилетий съезжались, да, вот эти освоители этих покоренных территорий, я бы сказал, вот, по моей памяти присутствие там, это самое дремучее место в России, которое я только видел. С точки зрения вот, отношения к Европе, в которой они постоянно ездят там в Польшу за товарами, по отношению к тому, какое место должна Россия занимать в мире и так далее. То есть эти моменты, они крайне мало предсказуемы. Говорить, что вот Россия вся очень одинакова, и где-то она может там делиться то, делиться это. Слушайте, это нужно либо иметь очень хорошую социологию, либо действительно проводить годы, там, десятилетия в таких исследованиях, чего я точно вам не буду говорить, потому что я этим не занимался. Но мое ощущение, да, заключается в том, что какого-то центробежного тренда сейчас незаметно пока. Ну, по крайней мере, при нынешних условиях, в данной ситуации. Хотя бы так. Да. И последний вопрос точно, потому что у нас минута остается где-то времени. Закроет ли фюрер страну на выезд, а может быть и на въезд? И если да, то к чему это приведет?
Я думаю, что закроет. Но, опять-таки, он закроет его действительно в том же виде, в каком закрыта сейчас Украина на выезд. То есть будут введены очень жесткие ограничения на выезд мужчин военнообязанного возраста. Я думаю, что это будет сделано просто потому, что мобилизация не закончена. Она наверняка продлится после Нового года. А то, что тот эффект, который имеет вот эта волна, он уже показывает, что допустить, допустим, мобилизацию миллиона человек без закрытых границ, это значит полностью подорвать всю экономическую систему. Я тебе поняла. Владислав Іноземцев був нашим гостем. Дуже цікава розмова. До речі, щоб ми не мали там занадто рожевих окулярів. Такі розмови корисні. Дякую за те, що знайшов час поспілкуватися. І будемо спостерігати, якщо матимеш якісь такі нові відкриття, може бути соціологічне, економічне, маякуй, ми їх теж обговоримо, бо це цікаво, бо я проти будь-якої ейфорії, я за абсолютну реальність. Дякую, Слава. Дякую всім, хто нас дивився. Російський рейх все одно буде зруйновано в той чи інший спосіб. Україна переможе. Слава Збройним силам України. Дивіться ТРД.